Добрый день, очень интересная дорога попалась сегодня на поселок Набережный. Много-много раз здесь проезжаю, и всегда все совершенно по-разному. Необычно, удивительно, магически прекрасно вокруг. Сегодня, сейчас везу хамсичку жирненькую, серебристую, своему замечательному товарищу на рыбалку, на новый быт. Наживка волшебная на глосика, на крючочек для спиннинга. Какая это необычная красота рыбалка в холод. Покажу вам непременно этот замечательный момент зимней рыбалки. А сейчас посмотрим просто путь-дорожку к морю. Кто был, вспомнит эти места, а кто собирается, то ждем на бережок в гости. В любую погоду и в любое время года. А дорожка еще не зимняя, но уже солеными лужами встречает нас. Перик начинает плакать, проливая слезы за ушедшим летом. Сегодня здесь очень тихо-тихо, и рыбачка искать непросто. Он может менять дислокацию в погоне за глосиком, не для наживы, а исключительно повинуясь инстинкту добычи, рыбацкой страсти, непонятной другим и такой родной многим. Слезливое море вокруг разлилось, и вот принимаю слезную ванну. Должно быть, по морю из собственных слез плыву к слезовитому океану. Растеряйся здесь по неволе, со стихией один на один. Может, зря проходили мы в школе, что моря из поваренной соли. Хоть бы льдинка попалась мне, что ли, или встретился добрый дельфин. Небольшой взгляд на море, свой собственный. Так оно мне показалось сегодня. Уверен, завтра или через мгновение будет все по-другому. Секунды, мгновения обыденные, а если остановиться, глядеться, то всегда прекрасные. До встречи. С любовью, автор.